71 Psalm, 17 стих. Слушай, у кого английская Библия? В английском это 72:16. 72:16. Есть ли у кого-то английская Библия? Хорошо. Это на русском будет 71:16 все-таки. 71:16 на русском. Будет обилие хлеба на земле, наверху гор. Плоды его будут волноваться, как лес на Ливане. И в городах размножатся люди, как трава на земле. Здесь мне дали вчера или позавчера тему о росте, чтобы проповедовать. И я не успел, потому что там было движение духа и так далее. Я хочу сегодня это делать. Дело в том, что рост – это воля Божья. Служение. Мы как пастора, это нормально, когда мы растем. Если что-то здоровое, оно растет. Это принцип. Если что-то здоровое, что оно делает? Оно растет. Если что-то перестает, это нездорово. А если что-то имеет жизнь в тебе, это другая истина, которую вы отметите себе. Если что-то имеет в себе жизнь, будет расти. Но если нет жизни, она не будет расти. То же самое с нами, физически. Если ребенок рождается, и ему 20 лет, а он выглядит как 5-летний ребенок, остался на том уровне, на котором ему было 5 лет, мы говорим, что это человек урода. Это проблема. То, что здоровое, должно расти. И то, что имеет жизнь, должно тоже расти. Посмотрите на свои духовные уровни. Духовно тот же самый закон работает. Если вы не наблюдаете рост постоянный в своей жизни, значит вы умираете. Либо человек растет или умирает. Но сегодня я хочу говорить на тему направления роста по местной церкви. Направление роста по местной церкви. Зачастую, когда мы говорим о росте, мы постоянно думаем, что рост обозначает только количественный рост. Количественный рост. Когда мы говорим, если я приехал в вашу церковь, допустим, год назад, у вас было 100 человек, допустим, как тот пастор из Одессы говорил, и я потом в этом году приехал, и у вас тоже 100 человек. Что я обычно говорю, что я должен сказать, и что вы говорите? Вы говорите, церковь не росла. Столько было в прошлый раз, когда вы приезжали, столько и осталось. Потому что мы в основном смотрим на вертикальный рост. Есть слово вертикальный рост. Но я хочу, чтобы вы поняли сегодня, что рост не обязательно должен быть только вертикальным. И что помимо количественный рост, и рост количества людей, прихожан и так далее, что есть другие типы вида роста, которые можно отнести к горизонтальный рост. Горизонтальный рост. Допустим, мне уже 39 лет. Между прочим, в следующем году у меня будет 40 лет. И я не знаю, по-моему, кто-то что-то говорит или думает по этому поводу. Надо что-то делать. Но я не буду это делать. Так что посмотрим. Я уже не расту вертикально. 24 лет или сколько. Но я заметил, что хотя я не расту вертикально, но я где-то расту все равно. Расту по широте и по... это самое, да. Физически говорю. Растем, короче, по-всякому. И, конечно, в голове и духовно растем. То есть, но о чем речь идет? Вроде бы нет вертикального роста такого, но есть другие направления роста. И об этом я хочу говорить сегодня. Направление роста по местной церкви. Я говорю, что есть другие направления роста, помимо вертикального. Исайя 9 глава, 7 стих. Умножению владычества его и мира нет предела на престоле Давида. И в царстве его, чтобы ему утвердить его и укрепить его судом.
и правдой, отныне и до века. Ревность Господа Савова соделает это. Слушайте, здесь говорится о умножении владычества, умножение владычества Его, или умножение царства Его. Слушайте, церковь, Бог заинтересован в умножении Его царства. Всякая причина, всякая мотивация и всякая цель, которая не работает на умножение Царства Божьего, эта цель посрамится рано или поздно. Всякий рост, который не рост, желание роста и амбиция роста, который не настроено на то, чтобы принести славу Богу, оно потом принесет стыд, позор тому человеку, который... Потому что только Божье благословение умножает и печать собой благословение. Только Божье благословение обогащает и печать с собой не имеет. Все остальное рост, благословение, без той цели того, чтобы Царство Божьего размножить, оно потом человека приземлит. Так что цель роста не для того, чтобы мы хвастали собой. Цель роста не для того, чтобы мы били себя в грудь. Цель роста не для того, чтобы мы показывали, какие мы лучше другие. Если вы ради этого ищете роста финансово, если вы для этого ищете роста на членства церкви, если вы для этого ищете вообще любого роста и продвижения вперед, то сам Бог убедится в том, что вы позорились. И дьявол убедится в том, что всякая печаль прибавилась вашему росту. Так что рост ради самого роста нам не интересно. Нам не интересно богатство ради самого богатства. Потому что мы знаем, что дьявол делает с теми, которые уже имеют эти богатства сегодня, издевается просто. Но наша цель, почему мы хотим расти, почему мы хотим зарабатывать, почему мы хотим обогащаться, только одна цель. И в чем эта цель заключается, друзья мои? Чтобы умножению Царства Его не было предела, не было конца. Чтобы умножению Царства Его не было предела. Умножению Царства Его. Скажите, мы созданы для умножения Его Царства. Я живу только чтобы Его Царство умножалось. Он дал мне жизнь, чтобы я мог прославить Его. Я буду зарабатывать деньги, чтобы вся земля покорилась Ему. Чтобы Он стал популярным. Я стремлюсь к росту церкви. Не чтобы соревноваться с кем-то. Не чтобы бить себя в грудь, какой я хороший. А чтобы распространять Царство Его. Поэтому многие люди и не растут, и не будут расти. По одной простой причине. Мотивация неправильна. Итак, каждая церковь должна расти и вертикально, и горизонтально. Есть 10 направлений, которые я хочу вам дать, которые вы должны стремиться расти. Вы должны стремиться расти в эти 10 направлений, как церковь. Однако, поэтому я хочу просто успокоить также людей, которые только думали и настраивались на то, что рост – это только вертикальный рост. Если у вас нет такого роста, не спешите расстраиваться. Вы должны быть уверены, что хотя бы какой-то рост есть у вас. Или половину ростов есть у вас. То есть, чтобы вы росли. Желательно, конечно, расти во все 10 направлений. Но хотя бы вы должны быть уверены и работать на то, что вы растете. Во-первых, первое направление роста церкви. Каждая поместная церковь должна расти в эти направления. Первое. Каждая поместная церковь должна расти
количественно. Это значит, что каждая поместная церковь должна иметь больше людей. Сделайте, чтобы не фонило здесь, особенно в мониторах. Каждая поместная церковь должна расти в количественно. Когда мы смотрим Деяния апостолов, написано, что постоянно Господь приводил спасающих к церкви. Деяния апостолов, 5 глава, 14 стих, об этом подтверждает. Я не буду останавливаться много на этом пункте, но мы все это знаем. Количественный рост. То есть рост. И это то же самое для бизнеса. Это то же самое для... Где здесь бизнесмены? Есть бизнесмены в зале? Помашите рукой. Ага. У вас тоже должны быть эти направления роста. Хотя бы некоторые из них к вам тоже относятся. Особенно первый. Должен быть у вас количественный рост. Финансовый. Второй. Евангелие от Луки, 40 и 52 стих. 40 и 52 стих. Евангелие от Луки, 2 глава, 40 стих и 52 стих. Там говорится о том, что и младенец рос, возрастал. Иисус, даже Иисусу нужно было расти. Евангелие от Луки 2:40. Младенец же возрастал и укреплялся духом, исполняясь мудрости. Видите, и благодать Божья была на нем. Духовный рост важный. Иисус здесь возрастал и укреплялся духом, и в результате духовный рост дает вам что? Дает вам сверхъестественную мудрость, дает вам благодать от Бога и дает вам силу духа. Поэтому нужно нам расти, чтобы быть сильными в духе, несокрушенный дух, несокрушимый дух. Нужно нам расти духовно, чтобы мы приобрели Божью мудрость, и духовный рост необходимо нам, чтобы нам приобрести сверхъестественную Божью благодать. Зачем эта благодать нужна? Она нужна, чтобы нам делать, чтобы мы могли делать то, что мы, естественно, не способны без своей силы делать. Но с Божьей, когда мы растем духа, благодать прибавляется, чтобы мы делали то, к чему мы не способны. Так что хотите расти финансово, помимо того, что вы изучаете финансовые вопросы, вы изучаете книги, читаете все книги, которые к этому относятся, вы должны также расти в духе. Вы должны расти в духе. Как расти в духе? Это молиться, это общаться с Богом, это дружить с Богом, это читать духовные литературы, кассеты слушать, Библию, ходить с Богом и стремиться к этому. Это духовный рост будет прибавлять вам благодать в вашем бизнесе, в вашем служении и так далее. Иногда церковь не растет физически, как было 100 человек год назад, так осталось сейчас. Но, может быть, иногда даже Бог, было время, когда наша церковь росла до 2000 человек, и Бог мне говорит: стоп, прекрати телевизионные передачи и так далее, не спеши сейчас расти физически, вертикально, количественно. Теперь надо это время заниматься с людьми, которые уже есть, чтобы они росли духовно. То есть есть такие моменты тоже. Есть моменты, когда церковь растет количественно, а есть время, когда нужно поработать над тем, чтобы она росла духовно. Это тоже нормально. Третье направление роста, к чему вы должны стремиться как церковь и человек. Как люди и как церковь, вы все должны к этому стремиться. Это финансовый рост. Деяния апостолов, 4 глава, 34 стих. Там говорится о том, что церковь, первая апостольская церковь, не имела нужды ни в чем. Было процветание финансово. Слушайте, если вы думаете, что через нищету вы угодите Богу, извините, вы и живете в иллюзии. Вы только мучитесь и мучите своих прихожан. Итак, финансовый рост – это библейская практика. Если ваша церковь не процветает и не растет финансово, у вас какая-то тоже проблема в этом плане. Все, что живо, растет. Все, что здоровое, растет. Значит, это есть следующее направление роста, о чем вы должны заботиться. А для того, чтобы финансовый рост пришел в церковь, надо уметь. Не просто просить пожертвования у людей.
Не просто говорить, что давай десятину, давай пожертвование. Вам нужно научиться означать ваших людей финансово. Вам нужно преподавать ваших людей финансовые грамоты. Вам надо азбуки финансовые преподавать. Вам надо или приглашать людей, которые это умеют делать, чтобы означать, чтобы вооружать церковь финансовые грамоты, чтобы они знали искусство инвестиций, как размножать деньги, какие законы деньги. Без этого рост, само собой, не будет. Следующее направление роста. По поводу рост финансовый. Я дал место Писания, да? Да, я дал. Хорошо. Следующее направление роста. Церкви. Каждая церковь должна расти во влиянии. Каждая церковь должна расти в своем влиянии. Нету церкви без влияния. Если нет будет влияния, церковь это культ, это секта, это не как культ называется. Это секта, это культ будет. Каждая церковь должна иметь влияние, потому что Царство Божие умножению владычества его не будет предела. Умножению Царства Божие не должно иметь предела. Церковь должна постоянно расти и распространять влияние Царства Божьего. Если ваша церковь находится в одном городе, и люди не знают вообще, что в этом городе, у вас проблема. Позор вам. Вам надо что угодно сделать. Вам надо какие угодно шум сделать. Хоть даже скандал какой-нибудь сделать. Только чтобы за вас заговорили. Потому что Деяния апостолов, мы видим, по-моему, 17 глава 6 стих, что куда бы ни приходили ученики и первые христиане, их называли возмутители, всемирно возмутители, или те, которые перевернули мир сверх ногами, уже пришли сюда до нас. То есть их приход не может остаться незамеченным. Их приход не может остаться незамеченным. Если ты в городе каком-то, и тебя не замечают, ты все, мертвый, груз, они благословены для Царства Божьего. Конечно, есть этапы разные. Есть этапы начала, есть этапы сосеяния и так далее. Но должно быть влияние. Я лично, что я делаю? Если нас не замечают, а нас забивают, я придумываю проблему какую-нибудь. Я что-то дотворяю такое, что опять все заговорят. Так что, что толку церковь, если нет влияния? Даже если миллион людей в этой церкви. Деяния апостолов 5:13 подтверждает это местописание. Следующее направление роста, которое должно двигаться и в которое должна расти каждая церковь, это каждая церковь должна иметь рост в материальном и физическом благосостоянии. Материальном и физическом благосостоянии. Каждая церковь должна работать над тем, чтобы расширить свои пределы, имущество и имение. Деяния апостолов, вот это тоже, Библия это тоже было. Деяния апостолов 4, 35 по 34, по 37, вернее. Они покупали земли, они продавали земли, восполняли свои нужды, у них были вещи, много чего. У церкви должны быть земли. Поэтому это преступление для каждой церкви кушать и съесть все пожертвования, которые приходят каждый месяц или каждую неделю. Если вы, как церковь, тратите все ваши пожертвования, вы лукавый и ленивый пастор и церковь. Потому что тот, который даже не тратил все, но спрятал талант, который ему дал, потому что не умножал. Если вы не умножаете, вы не работаете на умножение вашей финансы, и то, что вам дают, вы эксплуататор плюс тому же. Вы эксплуатируете ваших людей. И если люди не будут вам приносить больше пожертвования, они правы. Они будут оправданы. Потому что вас нельзя инвестировать, потому что вы неблагодарная почва. Урок, который Бог пытается нас научить, в этом притче Аталанта, Матфея 25 глава,
заключается в очень простом истине, что никогда нельзя кушать и съесть или потратить все, что Бог дает и пропускает через ваши руки. Эти таланты, которые Господин давал этим людям, это есть деньги были. И Бог нас учит там принципиально, что когда, какие бы деньги не пришли в вашу руку, как бизнесмен, просто как человек или как церковь, вы должны быть уверены, что хотя бы какая-то часть из них были впущены в оборот. Он говорит, что ты жестокий, злый и ленивый, неверный раб. Почему? Потому что ты спустил мое имение в оборот. И если мы есть его слуги также, и его дети, его имение, которое он дает нам, это не наши. Тем более, это люди приносят эти пожертвования. И представляете себе, мы все тратим на какие-то нужды, на аренды, это все. Бог за это вправе наказать всех вас, как пастор. Потому что он наказал того. Однажды Бог так и мне говорил. Почему я начал финансы так сильно учить? И не учить, как американцы учат. Просветание, дай сюда, нет. Именно вооружать людей. Потому что это Господин, он вооружал их. Он давал им таланты. Он давал им, он говорит, пустите в оборот. Было что пускать в оборот. Поэтому не просто давайте, нет. Наоборот, я должен вас уж научить. И, Бог мне говорит, слушай, ты хуже, чем этого раба, который Бог говорит, неверный, лукавый и жестокий. Я говорю, я хуже. Я никогда копейки твою не украл. Бог говорит, не о краже речь идет. А ты хуже него, потому что он умнее тебя. И хотя бы он не съел то, что я ему дал. Он сохранил его. И то я его ругал за это и собрал то, что у него было. Но ты еще хуже. И ты хуже, потому что все, что я тебе даю, посмотри, сколько у тебя пожертвований каждый месяц. Я назвал сумму, и он говорит, видишь, ты не благодарный, лукавый. Ты все тратишь на аренду. Я говорю, за что тогда платить аренду? За что тогда платить зарплату? Он говорит, что это поэтому я и назвал этого человека лень. Это у тебя лень ума. Если ты будешь думать, заниматься, как уменьшить расходы и как впустить в оборот то, что я тебе даю, тогда ты поймешь, что есть как платить за аренду и так далее. Просто уменьшить расходы. И если вы не будете уметь уменьшать расходы, во-первых, это закон финансов, кто не умеет уменьшать расходы, не обогащайся. Даже если у тебя будет каждый месяц $1 миллион зарплата. Тем больше будут уходить, если ты не умеешь дисциплину уменьшать расходы. Потому что написано, умножается богатство и умножается употребляющие его. Умножается богатство и приобретают крылья, уходят. У тех людей, которые не имеют навыков уменьшать. Сделай, что хочешь. Найди способы, чтобы резать все. Это во-первых. И все, что ты смог остановить. И второй закон финансов, который вам надо, денег, который вам надо знать. Только те, которые уменьшают расходы, обогащаются, во-первых. И во-вторых, второй закон. Недостаточно только уменьшать расходы. Надо уметь удерживать финансы. Потому что когда финансы приходят к вам, финансы действуют, как сам Бог действует. Как Он действует. Как только что деньги попадают в ваши руки, деньги начинают вам диктовать. Деньги начинают вам приказывать. Трать меня сюда. Вы начинаете мысли разные получить. Вы начинаете вспоминать. Надо то купить, того купить. Тому надо это самое, то надо туда, то надо сюда. Потому что мамона это Бог. Либо ваш Бог, либо ваш Бог мамона. И как только что деньги приходят в ваши руки, и он начинает вам диктовать и приказывать, тратить меня сюда. Поэтому умение просто удержать деньги в руках, это есть победа над деньгами. Это второй закон. Кто не умеет удерживать у себя финансы, не тратить их, то никогда не обогатится. Это второй закон обогащения. Первый закон обогащения,
Это не становится богатым никогда тот, кто не умеет уменьшать расходы. Второй закон богатства. Это богатыми становятся только те, которые умеют удерживать у себя финансы. И когда вы удерживаете эти финансы, этим самым вы закрываете свои уши на приказы сатаны. И значит, вы ему не покорны, а вы уже будете способны приказывать этим деньгам, идти туда, куда вы хотите. Но я это уже все написал в моей книге, как быть богатым без слез и объявляя войну нищете. Это уже все там есть. Но видите, люди ничего не понимают. Они читают книги, ничего все равно не доходит. Но я это уже все говорил. Хорошо, все равно я буду дальше говорить. Третий закон богатства. Это то, что становятся богатыми только люди, которые исполняют, особенно это третий. Ну, все они важны. Но третий пункт, третий закон. Третий закон богатства говорит о том, что богатыми становятся только люди, которые умеют пускать в оборот то, что у них есть. Поэтому Иисус говорит, что у кого есть, прибавится, потому что он пускает в оборот. А у кого нет, или кто не пускает в оборот, отнимется даже то, что у него есть. Это закон. Если вы не знаете законы финансов, и вы не инвестируете, как церковь, как ваши церковные деньги, так и ваши личные деньги, вы никогда не будете богаты, как церковь и как человек. Бог будет сам убедиться в том, что отнимается у вас даже то малое, что у вас есть. Поэтому всегда, те, которые всегда богатые, становятся только и богаче. А те, которые бедные, становятся и беднее. Потому что бедные не знают законы богатства. А богатые знают эти законы. Поэтому они двигаются в эти законы. Понятно вам или нет? Так что, если вы не умножаете те финансы, которые через вас проходят, значит, вы уже под проклятие конкретно. Вам надо покаяться перед Богом. Третий, четвертый закон богатства. Не воровать. Не возьмите чужое. Что есть чужое? Чужое – это то, что Богу принадлежит, 10%. Вам нельзя это трогать. Тут же надо откладывать его. Богу принадлежит. Чужое – это то, что сверх десятины, пожертвование. Нельзя вам его трогать. То, что Богу принадлежит, это семя, которое вы должны сеять другим людям. Ну, либо хорошие почвы, либо бедные люди, либо благословлять кого-то, которые имеют что-то. Поэтому, допустим, в нашей семье мы всегда даем минимум 25%. И все нашего, это самое. Либо благословляем людей, церковь минимум 20%, 5% благословляем все остальных людей. Почему это важно для нас? Потому что мы не хотим обкрадывать Бога. Если ты будешь обкрадывать Бога, ты попадаешь под проклятие Малахи. Это 4 закона богатства. Поэтому все богатые люди, щедрые люди. Все богатые люди, щедрые люди. Они щедрые на Бога, щедрые на людей и щедрые на хорошие проекты. Я специально остановился на это чуть-чуть, чтобы вы просто поняли. Следующее направление роста. 6. Неважно. Смотрите у соседа, без спора. Я знаю, что это 6, тише все. Незаконно, я сейчас говорю. Я говорю дальше. Мы возвращаемся к чему мы начали. Направление роста. Каждая церковь должна расти разумение и видение. Иногда у нас появляется такое впечатление, что если Бог дал нам одно видение 10 лет тому назад, только к этому надо и придерживаться. И никогда это не изменится. Да, это не изменится, но это должно расти тоже. Это должно умножаться. Допустим, когда мы начинали церковь, Бог мне дал видение. Наша церковь миссионерская церковь и многотысячную церковь построить. Но с тех пор у меня уже было столько видений разных. Допустим, сейчас политические, эти финансовые видения мы сейчас исполняем. Если вы действительно растете
и ваше видение будут расти. И ваше, потому что по мере вашего понимания Бога, по мере вашего понимания и роста у Бога, по мере вашего понимания царства и законы царства, по мере того будет тоже расширяться ваше видение. Так что, если у вас цели, видения не растут, к сожалению, вы деградируете. Но запомните, что я говорю, что это все есть направление роста. Не обязательно, что в данный момент именно каждый из них растет. Количественно, допустим. Может быть, кто-то какой-то другой больше работает, чем другой. Поэтому не расстраивайте. Будьте уверены, что вы понимаете, какое направление сейчас Господь концентрирует или акцентирует ваше внимание. И уловите это в духе. И начните больше над этим работать. А потом автоматически другие тоже догонят их. А потом будет время другое, когда вам надо будет концентрировать внимание на другое направление роста также. Понятно или нет? Местописание тут, по поводу видения, это в Псалом 2:8. Спросите у меня, народы, спросите у меня и дам вам народы. То есть Бог не ограничивает нас. До конца земли, до народов Он тебе даст. Следующее, 7. Бог желает, чтобы каждая церковь воспроизводила себя. Чтобы каждая церковь была миссионерская церковь. Чтобы каждая церковь воспроизводила себя. Исайя 55:5. Чтобы каждая церковь рожала другие церкви. Поэтому мы говорили нашим церквям, чтобы каждая церковь каждый год, раз в год, родила от одну церковь. Если вы не рождаете новые церкви, вы бесплодные, а это нехорошо. Вы должны рождать новые церкви. На сегодняшний день наша церковь, Посольство Божие, мы начинаем 2 новые церкви в неделю. 2 новые церкви в неделю. Но хочу, чтобы время такое пришло, чтобы мы росли и рожали 2 новые церкви каждый день. Я думаю, что мы до этого дойдем. 2 новые церкви каждый день. Поэтому все наши церкви, все пастора, которые здесь присутствуют, слушайте меня. Все пастора, которые здесь присутствуют, начните работать над этим, чтобы выпускать людей, находить людей, которые готовы, и высвобождаете их. Если вы будете сеять, и вы будете давать этим людям путь и дорогу, Бог вам будет еще давать больше меру переполненную и насыщенную, как там, нагнетенную Он придаст вам. Но если вы не будете давать, вам не имеете права получать. Вам надо давать сами свои лучшие, чтобы получить Божье лучшее. То есть каждая церковь должна рожать. И тут я делаю объявление, что все наши церкви по местам, которые начинают новые церкви, вы должны дать нам знать об этом в Киеве. Чтобы мы знали, что вы входите, вы двигаетесь в этом видении. Если мы не слушаем от вас, что вы начинаете новую церковь, у меня будет складывать впечатление, что вы со мной не двигаетесь. Поэтому всегда передавайте сюда в миссионерский отдел, какие новые церкви вы начинаете каждый раз. И передавайте сейчас. Если у вас уже есть какие-то под вами церкви, передавайте уже сейчас нам, что у вас есть, сколько церквей под вами и так далее, чтобы мы могли знать, сколько у нас вообще церквей под Посольство Божие и так далее. Следующее направление роста. Каждая церковь должна иметь и расти в преобразовании общества. Преобразование общества. Кормить бедных, восстанавливать нуждающихся, так, давать надежду безнадежной, починить дорогу, ставить лампы, ремонты делать, субботники делать, возрождение общества. Все, что даст общество знать, что вы соль мира и свет мира. Матфея 5 глава, 13-14 стихи. 14 по 16 стихи. И Исайя 2:2.
Дом, который стоит выше горы, не может быть спрятан. Наверху горы не может быть спрятана. Ваша церковь – это дом на горе, она не должна быть спрятана. Понятно или нет? Поэтому у нас есть, мы в Киеве здесь говорили, что что в нашей церкви, что мы должны тише, что мы должны говорить людям, чтобы начинали общественные движения, как средства распространения влияния церкви и Царства Божьего. Вы помните? Выдвигайте ваших людей, высвобождайте ваших людей, чтобы они начинали общественные организации, чтобы служить проституткам, гомосексуалистам, чтобы служили политические направления, чтобы были вовлечены в возрождение общества. Вы должны давать вашим людям и толкать их что-то делать, быть активно, социально. Тоже еще одно объявление тут. Все наши церкви, которые это делают реально и на самом деле, я жду от всех вас отсчет. Дайте нам, пожалуйста, название. Спросите, сделайте опрос церкви вашей. У кого есть какие-нибудь общественные организации. И пришлите нам список и название, чтобы я знал, что вы двигаетесь с этим видением. Если я не получаю от вас ни одного социального общественного организации, я понимаю, что вы не двигаетесь в моем видении. У вас проблема. Потому что мы это контролируем. Вам надо присылать сюда все общественные список, все общественные организации, которые действуют в вашей церкви, сюда миссионерский отдел. Понятно или нет? А также, если вы просто простой верующий, но вы двигаетесь в этом направлении, тоже пишите миссионерский отдел и пришлите все ваши общественные организации, чтобы мы знали о вас. 9. Направление роста каждой церкви. 9 направление, которое должно расти каждая церковь. Каждая церковь должна расти в постоянном взращивании лидеров и подготовка лидеров. Каждая церковь должна иметь самостоятельную программу, по которому он готовит лидеров, взращивает лидеров. Каждый раз. Лидерские школы, семинары, целенаправленно на то, чтобы взращивать лидеров. Если вы это не будете иметь, ваши люди будут ходить к вам в церковь в среднем 3 года, а максимально 5 лет. И они тут же будут переходить в другие церкви. Потому что если это естественно, если кто-то ходит куда-то 3 года, за эти 3 года обычно он уже привыкает ко всем проповедям, которые пастор говорит, к его лексиконам он уже привык. Поэтому нужно поднимать их на новые уровни через особенные лидерские семинары и лидерские школы. Там, где вы преподаете то, что им неизвестно в церкви. То, о чем вы не проповедуете в воскресенье или четверг. Где вы проповедуете учение. И вы выдаваете им на другой уровень. И таким образом выносите их на другой уровень. Если они не будут чувствовать, что они растут, что они постоянно поднимаются на новые уровни, они пойдут искать более зеленые травы в чужой или в другой церкви. Поэтому люди переходят с одной церкви на другой. Когда они чувствуют, что они уже знают все, они уже доросли, они уже дошли до палочки, до потолки, они начинают идти дальше. У вас должна быть своя собственная программа, где вы постоянно преподаете и поднимаете людей на новые уровни. Исайя 60 глава, 22 стих. И мы это также видели Деяния апостолов, какая там глава, когда вдовы еллинистов, 6 глава, с 1 стиха по 5 стих. Деяния, 6 глава. Как только что назначили лидеров, которые должны быть ответственны за стол, за другие вещи, тут же рост возобновился. Следующее. Это 10-й последний пункт. Каждая церковь должна расти в добрых делах. Ваша церковь должна иметь проекты, которые делают добрые дела. Матфей говорит,
5 глава, что пускай люди увидят ваши добрые дела и прославили Отца вашего Небесного. Если они увидят наши добрые дела, они прославят Отца нашего. Какой там стих, я не помню. 16 стих, по-моему, да? Глава 5. Если они увидят ваши добрые дела, они прославят. Поэтому заботьтесь о домах престарелых, заботьтесь о домах детей, как это, детские дома, приютах детских. Заботьтесь о нуждах людей, о слепых, о других людях. То есть вы должны постоянно делать добрые дела, чтобы они могли прославить Отца вашего Небесного. Это понятно или нет? Теперь все пастора или бизнесы, которые здесь, все это относится, те же самые законы к бизнесу во всей сфере жизни. Вы успокоились чуть-чуть? Ясность какая-то пришла, что вы не должны бесить себе только по поводу роста физического и так далее. Есть разные направления роста. И вы должны понять, какой сейчас вам нужно, что сейчас Бог вам дает. Но и самая здоровая церковь – это церковь, которая растет во всех 10 направлениях. Вы слушаете меня? Во все 10 направлениях. Там, где я говорил о общественном возрождении, конечно, это тоже имеется в виду и политически и так далее. Но давайте расскажите мне, я хочу слушать от вас, чтобы вы повторили мне эти 10 направлений роста церкви. Первое, это какой? Второй. Третий. Четвертый. Какой? Пятое. Материальное благосостояние. Шестой. Седьмой. Поэтому это пастор, который из Одессы. Подойдите сюда еще раз. Который свидетельствовал сегодня. Так, еще какой? Про образование общества. Следующее. Не слышу. Взращивание лидеров. И последнее. Добрые дела. Вот, допустим, пастор, у него всего лишь 70 человек в церкви. Количественно особенного роста не было. Но были ли другие? Да, были. То слово, которое я говорил, финансовый рост и физическо-материальный рост, я одно время даже думал, что что-то неправильно, потому что церковь количественно не росла, но я видел в том, что Бог двигает нас в направлении финансов, материального имущества и земли. Я не сказал, мы также приобрели гектар земли под строительство лагеря, духовного центра, который мы будем строить. То есть мы занимались этими вещами. Но я верю в то, что когда Бог мне сказал открывать церковь, я думал, что за 2-3 года у меня будет большее количество людей, но я не думал, что будет вот столько финансово-материальных благ, которые Бог дал управлять этим всем. А то из вас знает, что есть церкви, которые больше количественно, но имущественно и финансово не имеют то, что они имеют. Согласны со мной или нет? Это вы можете отрицать, что это рост или не рост? Это тоже рост, но только не вертикально, но горизонтально. Если у людей, спасибо, пастор, если у пасторов другие, у кого есть подобные, не обязательно материальное, может быть другие из этих, может быть влияние, может быть лидеров, может быть духовно. У нас тоже есть, можно дать так?
У нас тоже, у нас где-то около 50 человек в церкви, и тоже, особого роста количественно нет. Я из-за этого постоянно расстраивалась, но на данный момент мы за этот год запустили, программы, которые я сейчас была в исполкоме перед поездкой на пост. И я написала программу по работе с семьями и по работе с подготовки к супружеству. И сейчас зам отдела семьи и молодежи подключает их, и мы И это какой из всех 10, которые я дал? Влияние. И получается, что они, это относится к пункту уметь расти в преобразовании общества, и также еще относится к влиянию. То есть церковь растет в своем влиянии, потому что мы не фигурируем как церковь, а как общественная организация. И они говорят, вы настолько нашумели, мы проводили много акций в городе. И другие церкви даже отзываются о нас, что нашей церкви будет 2 года, но говорят, что такое ощущение, что вам по 7 лет, вы проводите такие проекты в городе, что это как будто вам 7 лет, но не нам. То есть мы запускаем, и церковь также у нас растет финансово, люди сейчас тоже покупают много и недвижимости, и машины, то есть работают в бизнесе, развиваются. То есть церковь, она идет как влияние. И представители исполкома, они говорят, вы нашумели столько, о вас говорят в исполкоме, только о вас, как вы это делаете, где вы берете на это деньги. И нас пригласили в августе на собрание депутатского городского совета, чтобы мы рассказали свои проекты, показали свою работу и двигались дальше вместе с ними. Теперь вы успокоились и счастливы, что это слово было сегодня, или нет? Да, пастор, большое спасибо, потому что это, я ехала на пост, и говорила, Господь, или что-то, я получу от Тебя, потому что я хочу, для меня было понимание, что должен быть обязательно рост, только рост, но этого да, я именно вертикальный хотела, то есть количественный рост, понимаете? Но когда на данный момент, то есть это слово, именно подтверждение было для меня, что все нормально, то есть, конечно, я буду работать над этим первым пунктом, то есть количество должно быть, это однозначно, но я думаю, что, то есть, вот это все, в основном остальные пункты я смотрю, то есть Бог открывает и двигается дальше в этом плане. Так что нельзя из-за этих вещей расстраивать. Это просто зависит от того, что мы знаем. Центр восстановления. Я хочу сказать о 4-м пункте, о влиянии. Центр восстановления стал общественной организацией в первый год своего существования. За следующий год мы размножились в 12. То есть мы не просто открываем центр и помогаем обучать людей, но мы еще помогаем руководству получить социальное положение в обществе и, соответственно, влияние. То есть из одной организации выросло 12. Вы знаете, что у людей есть опыт взращивания, допустим, церквей, да, но общественных организаций еще нет. Люди открывают, но они не работают. Они не знают, как работать, есть какой-то страх. И если в зале есть такие люди, которые хотят обратиться к нам, пожалуйста, я бы действительно помогла. В следующий год мы планируем еще 12 открыть общественных организаций, но уже на международном уровне. Это не только Белоруссия, Россия, но и за пределами этих стран. Затем в добрых делах за совершенно короткий промежуток времени мы организовали обучение в тюрьмах. И к нам огромное количество писем. Действительно, те люди, которые обращаются за помощью, а которые ребята действительно хотят учиться. И таких тюрем у нас уже 7. Влияние на общество, да? Видите, есть разные типы и роста, правильно? Да. Здравствуйте, я пастор Олег с Одессы тоже. И у меня тоже маленькая церковь, у нас 50 человек, и нам 2,5 года. И тоже как-то была внутренняя проблема, что нет роста, и люди довольны. Есть в церкви и слово, и движение духа, но нет такого количественного роста. Но то, что я увидел, Бог делает за 2 года, люди растут духовно, и это выражается в разных направлениях. Мы сделали такой детский театр, детский кукольный театр, который пользуется так популярностью в городе, и его нанимают различные бизнес-организации, структуры там. Это влияние на общество. Это влияние на общество. Потом мы начали детский клуб
просто работу с детьми от этого кукольного театра. И администрация района, она позвонила нам и предложила помещение даже для работы с детьми. Они сказали, что у нас есть помещение для работы с детьми, и некому ими заниматься. Мы вам дадим помещение, только делайте что-то с детьми. И мы начали такой детский клуб, и на этот детский клуб начали откликаться другие общественные организации города. И, например, компания Coca-Cola спонсировала поездку этого клуба там на Дунай, экскурсию вообще ему устроила. Говорит, возьмите 10 детей, мы сделаем там на День Дуная, сделаем вам экскурсию. И мы также пошли в учебные заведения города, и ПТУ находится в нашем районе, и мы преподаем 2 раза в неделю, проводим там уроки по профилактике негативных явлений среди молодежи. И администрация района, она в районе много церквей, в районе 5 баптистских огромных храмов. Но если администрация что-то делает в районе, обычно звонят мне домой и просят, или поздравить ветеранов на 9 мая сделать концерт, или День инвалидов сделать, или какие-то, подарки предоставить, детям-инвалидам. И действительно мы, удивляемся, что маленькая церковь и столько направлений и такое влияние. Цыганское служение сейчас развивается. И сейчас я вернулся из Германии, мы послали миссионера туда, и я проповедовал в 2 лютеранских церквях вообще. И там молодые ребята, вообще мой помощник, там парень 22 года, и я увидел, они сделали такое движение там, проводят там служение обновления, у них в воскресенье вечером лютеранский пастор разрешил проводить такое служение обновления с прославлением. И на это служение приходят, в 3-4 раза больше, чем на воскресное собрание утреннее. И, такое Бог может делать через маленькую небольшую церковь. И это удивительно для меня самого, и спасибо, пастор, что, за это слово, потому что всегда это был какой-то груз. Да, ясность пришла. То есть я увидел эти направления роста вообще. Спасибо. Ты только сегодня приехал, да? Вчера приехал. Если бы завтра приехал, ты бы уже это пропустил. Почему нужно всегда быть каждый день от звонка до звонка? Я в Одессу выскочил домой. Хорошо. Слушайте, кто из вас знает, что все кассеты этого поста надо приобрести, и видео, и аудио, чтобы принести его в свои домашние группы, в свои церкви и назидаться этим. Ты хочешь говорить, да? Получается, у нас сколько церквей в Одессе? 5, да? Посол свободы. Да, 5 церквей в Одессе. Но у нас, конечно, у нас такое влияние именно сильно пошло в сфере бизнеса, у нас тоже сильное влияние пошло по школе. Но одна специфика, которая у нас, церковь, которая даже меня удивились, у нас вообще в церковь бизнесмен это те, которые приходят самые рано. Если, допустим, в разные церкви бизнесмены приходят позже, они сзади с мобильный телефон, у нас все бизнесмены являются служители церкви. Все бизнесмены, они участвуют в танцевальных служениях, они те, которые начинают служение, молятся за служение, они те, которые именно помогают в группе порядка. У нас бизнесмены являются служители. И это просто удивительно именно. И когда другие бизнесмены приходят, они сразу окунаются в этом помазании, в этом волне, действительно. И просто Бог делает невероятно. Недавно я вынужден принимать одного крупного бизнесмена, который у него есть проблем, потому что у него есть большая земля, которая продается по $3,5 миллиона. И уже как бы 1,5 миллиона его дали, но он не уверен, что ему даст остальные 3 миллиона. И он пришел покаяться, действительно, и я ему говорю, слушай, чтобы познать Бога, тебе надо служить Господу, потому что без служения Господу, никак. Бог не Бог, который нужно делать одолжение. У Бога не нужно твои деньги. Ты нужно спасение, и нужно спасать свою мужа и свою семью. И он именно, он обещал прийти.
и он будет в служении. Поэтому именно Бог так развивается. Спасибо большое. Да. Это есть финансовое направление. И качественное и духовное. Это опять Одесса. Церковь прославления. Мой старший пастор Виталий Казаченко. Слава Богу, Бог что-то делает в Одессе. И у нас не очень большая церковь, чуть больше 500 человек. Но есть различные направления социальные. Мы кормим бездомных. У нас есть центр реабилитации, который работает уже 7 лет. И вот одно из направлений, которое пастор Сандей сказал, это рост разумений и видений. Мы открыли центр реабилитации в прошлом году в 14-й колонии. И там же открыли центр восстановления личности и преобразования общества, благодаря Виктории Владимировне. И это очень большое влияние, ребята пишут с колонии. Но одно из таких важных событий, мы открыли линию доверия «Жизнь». И Бог показал, почему это именно жизнь. В Одессе существует центр по работе с ВИЧ-инфицированными, он называется «Жизнь плюс». И Бог показал, послушай, посмотри, «Жизнь плюс», они утверждают свою жизнь, что да, мы ВИЧ-инфицированы, мы к погибели идем. А нам Бог сказал назвать линию доверия «Жизнь». И мы влияем на весь город. И буквально в течение недели Бог дал нам несколько звонков, по ошибке люди звонили. Они думали, что звонят в социальную службу. У нас разница в 1 номер всего лишь. У нас 51, а в социальной службе 61. И этих людей мы смогли приобрести. И когда мы спросили, а кто вам дал этот телефон, они говорят, служба 09, это городская служба. Я позвонила в 09, говорю, спасибо, по этому звонку по одному мы спасли женщине жизнь. Она приготовила уже шприц с отравленным раствором и хотела покончить с собой. И я позвонила на 09, говорю, спасибо вам, что вы дали наш номер телефона. Они говорят, мы вообще не знаем о вашем номере телефона, мы никому его не давали. Я говорю, в любом случае спасибо, мы смогли спасти жизнь. Они говорят, какой у вас номер? И теперь уже 1,5 года городская служба 09 круглосуточно, у них автоответчик дает наш телефон, линия доверия «Жизнь». Круглосуточно. Это рост, добрые дела, влияние и общественное преобразование. Спасибо. Последний человек. Я пастор из маленького поселка. У нас всего в церкви 10 человек. Но я скажу о влиянии. Мы сделали коллекцию из где-то 15 изделий и показали это на празднике на 9 мая, то есть на массовом гулянии. Потом мы показывали на День учителя во дворце. То есть мы как церковь, мы влияли и... То есть, как люди, каждый человек там знает о нас. Я еще хочу сказать, что мы начали церковь в другом городе. Это город Дебальцево, Донецкая область. Мы там начали церковь, зарегистрировали там общественную организацию «Экология, социальный захист». У нас там сейчас работает реп-центр для родственников наркоалкозависимых. То есть 2 направления. Спасибо. Видите, 10 человек в церкви, а влияние серьезное. Так что Бог по-разному действует. Давайте сейчас мы будем молиться. Кто будет молиться? Кто дежурный пастор? Давайте мы сейчас будем молиться. Каждый будет молиться. Посмотрите этот список, что вам не хватает. И давайте мы будем высвобождать эти все благодати на всю нашу церковь, пасторство Божие. Все эти пункты мы будем высвобождать на пасторство Божие. Давайте посмотрите особенно, что вам не хватает. И мы будем называть каждую отдельную тему будем молиться, останавливаться, 2-ю тему будем молиться, останавливаться, 3-ю тему и так далее. Давайте встанем, будем молиться.